В машине? Oh, да компании пришли, что сейчас чуть. Не видел. Мы развернулись и пришли. Меня люди позвонили и сказали, собирайтесь и уходи оттуда. Потому что понимаете, люди. Не i̇şte, просто посидеть. Люди понятно, что под газом пришла, чтобы. Когда у нас будет нормальный начальник милиции, я его посажу за поворотом за кустами, пару милиционеров. Когда они бросятся на вашу тачку, я его перекину, посажу. А во вторых накажу каждого. И тогда будут бояться. По-другому, ну, если люди не понимают, либо их учить. Я говорю о вот, цивилизованных людях. если там эти вот пьяные если... кидаются на ваших людей, а вы убегаете, то если... тогда порядка если... не будет. Если цивилизованный она... человек, он после себя не оставит. Ну так а я же говорю о этом. Я же говорю о том, что напомните, человек агрессивно себя ведет, аргибов. Да, Потряситель, э -э тюрьма там, будет посетит, успокоится. Сразу будет нормальный человек. Э -э либо мы будем жить, как люди. Либо будем продолжать жить так, как мы сегодня живем. Все это удивляться, что у нас проблем с Надо потихонечку учить. Ничего страшного, я не вижу на Главное желание. Желание победить. У... Лично у меня такое желание есть. Поэтому давайте немножко У нас возможности сидеть, У нас предложения хорошее, у нас город маленький, у нас люди лучше Культурные. Как называется? Количество статистика Людей з вишими з вами, слушаючи по всій Скромно щадів. Андрій ну давайте, коли вже буде яка то лінія, буде вона сидити до процесу віддівати сміття, хоча можуть і тоді запрацювати. Я вас зараз зараз зарад. Ви вважаєте, що можна? Ми зараз говорили, ви дивіться, ми готові поставити руки. Андрій Миколаевич, коли є два дні, ми їх промаркеруємо. Це багато не потрібно. Площадки можна робити по мірі, ні... за неделю-две любви все площадки, какие-то не так -то сложно. Их можно сделать. А. Объявления понаписать. Но надо бачити впереди. Чё, чё, я так, слышу. Это не, не, ваша задача поставить второй контейнер и, скажем так, пообщаться со своими комплексами работы. Я тоже я могу, я могу. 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 Я могу, я могу.

да нет, да они актуальны очень нет. для, леса, для, для, для массы, у нас а, для листьев, для леса. Да. Дерево, она, сама... она перерабатывает 30 тонн в чат, машина ну, так, Такая вещь, что же... она... машина не будет у нее наработанными, на на не будет да. Ну, как вариант, и, да, да что-то такое нам нужно будет. А вот что, э, у них есть и полигон, они сейчас разработали, насколько мне известно, проект э, сметительного э, комплекса. Может быть, еще раз смотреть вопрос об совместной эксплуатации их, их ихнего полигона? Да, как вариант, это очень хороший вариант. Э, дорогую дорогую скажу, завод вот эксплуатировать вот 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 но проблема в том, что там эксплуатировать еще там только проекты и только начальная стадия, там уже огромные деньги. Я лично с Бежумом разговаривал, ну, наверное, неделю три назад, нужно, я считаю, что нужно искать сами. Способ. И потом, дальше представьте себе, вот, во-первых, в Вознесенске появился дополнительный, ну, скажем, завод, который перерабатывает мусор. Да? Надо понимать, что нам нужно купить машину. Хорошую. Уплотнять мусор, возить ему. Он его должен принимать. Он бесплатно тоже принимать его не будет. Переработка мусора стоит. Поэтому я боюсь, что надо быть готовым, к лучшему его ну, мы пока пытаемся понять, сможем ли мы сами, э, скажем, ну, у себя на территории организовать такую независимую, чтобы мы четко были уверены, что что бы ни случилось, а мы со своими проблемами э, справимся. Завтра э, горсовет Вознесенское примет решение не принимать мусор Украины, что вы будете делать. А мы останемся с своими... Это у нас есть свои машины, которые вывозят, есть люди, которые, есть система своя. Мы знаем, что это мы, наш город, наши кстати, отходы, мы даже их сами утилизировали с точки зрения безопасности. Да, Надо только Не надо забывать о такой составляющей, как, скажем, элементарная безопасность. Я завтра может случиться что то еще. Мы останемся со своими проблемами сами. можем можешь вот станцию попросить, чтобы она сделать у нас завод? Что что? чтобы станция А зачем мне Они не будут нас. Я сразу говорю. У многих есть такая иллюзия, что атомная станция для нас это бог и царь. Во-первых, у них свой бюджет. Во-вторых, у них на социальные потребы города есть определенная сумма денег. Можно ставить вопрос, Если можно да, сделать пакет нормальных документов, предложить им заявку. Что... Можно, нет, можно говорить, но разговаривать надо с наектом, не с истребовым речем. Настолько а с... все двери, пока не столько. А? Настолько все двери и в банке, и в таких. Вопросов и, нет. И, да. И рядом туда Ну, По-любому нужно, по нужно дать какой-то реальный пакет предложений, да. сказать, мы, вот эта система, мы покупаем 100 контейнеров одну грузовую машину там или две, воспитываем людей, дайте нам на это счет, там, грубо говоря, 100 тысяч, ну или это бюджет будет. То есть мы должны написать книги, э, с, э, скажем рекламу, так, Да, по еще. телевизору реклама, объяснять, э, так какие-то непредвиденные расходы. То есть есть разные бюджеты. Купить оборудование, оно должно работать. В итоге этот проект будет стоить там, несколько миллионов гривен, я думаю. Это минимум. Это такой минимум маленький. Вот. И в принципе это даст какой-то экономический результат. Можно, но это уже поиск инвестора. Это отдельная тема. Давайте вот сначала... Это актуальная тема. Да, Кстати, есть, есть простое решение сложной проблемы. Есть предложение сейчас, его на выставке я видел. Значит, его озвучивали. Есть новейшая американская технология по газификации мусора. То есть это что-то типа пиролиза, только в плазме низкой температуры так Значит, это Уникальное такое что-то такое. Вот представьте себе, вот, мы, люди, которые. Вы видели завод какой-то А? А, завод видели какой Ты думаешь, что Как это, наверное, комната? это комната? Нет, нет, там нет. Стоит, установка. Там, установка. там стоит установка. плазменного, э, скажем, ну, вот, газификации э, мусора. 네, То есть превращается, все не в некий, не в некий, вот, там там синтетический есть, газ, есть, есть. а потом сжигается просто да, на э, и вырабатывается электроэнергия. Стоит просто генератор катерпир мегаваттный. Он вот это электроэнергия. Такая железяка стоит 3,5 миллиона долларов. В принципе, Румально. и, и а, она окупается в принципе за два года. Это шикарное предложение. Я думаю, что было бы еще где-то взять 2 миллиона долларов, проблем вообще нет. Если бы мы не занимались бы ничем, просто поставили бы этот ящик, валили бы в него мусор и получали бы с него, с него бы сыпались доллары. Ну, как вариант, вот хорошее дело. У тебя проценты ретарни это очень хорошая инвестиция. Конечно. А Никто не может. И вот такие э, установки в Украине уже есть. Это просто действительно, ну как сказать, действительно новейшие технологии. Вот как говорили, можно нефть э, сжигать там, скажем, ну, в натуральном виде, а можно из нее добыть там, бензин и получить какие-то там уникальные вещи. Так и здесь. Есть мусор, это то, из чего можно добыть энергию. Можно добывать дедовскими, водами, можно совершенно сырыми. Ну предлагается. Мы такой вариант тоже рассмотрим. На ну, завод у нас или будет энергетический завод, чтобы получать электроэнергию или утилизирующий завод. То есть, у нас на два типа такой вот, получается на завод Завод или который сортирует, получает вторичные отходы, или завод энергетический. У нас не может быть на да, завод один. Есть проблема. Вот, она самое главное. Что мы, что мы хотим? Мы хотим завод получения энергетики или получение э, утилизации. Вопрос стоит интересно, правильно. Мы хотим жить в гармонии с природой, хотим. А -а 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 хотим лишиться проблемы возрастания южноукраинской и кучи, и на перспективу проект должен быть экономически рентабельным. Здесь присоединился в том, том что смотрите, получается, завод, который делает делают люди, делают лишние отходы, мы увеличиваем штат, логистика, кому сдавать, экономисты, кому продавать, а, если не, не будут покупать дальнейшем наш, на, на, ну, сырье наше не будет покупаться. Лучше делать, конечно, на физический завод. Если у нас есть куда сливать тепло, она а, делать сразу вообще перерабатывать вот, которые перерабатывают получают Это более универсальный Это лучше даже, потому что мы, это, мы покупаем не себе. Не покупаем тепло у станции, мы имеем второй источник тепла, который. Не у нам... станции мы будем покупать тепло, потому что нет. тепла станции. Но все равно мы получаем, а хватит, получаем находит. второй источник тепла на времени. А, отдельно завод того самого, там будет 10 мегаватт, точно будет.

Выходной, Кстати, одна проблема, имейте ввиду, в виду, давайте еще 10 минут разбегаемся. вот когда мы обсуждали би, биотоп, неправильно, утилизацию газа, метан, да? Метан, там, вот, резистит из газа. Да, так вот, может, помните, уже несколько лет назад активно голландская технология сжигания соломы у нас по телевизору ее показывали. Значит, что солома стоит дешево, и как бы печи очень, у них КПД очень высокое, там, до 96%. То есть берется там, говорят, 20 тонн солома, тюк какой-то, загружается в печку размером с контейнером, и там тление, да, было. Тление, там еле-еле потребовалось сначала. это не пиролиз, но это близко что-то к да? Солома под должен быть. Пироль, да? Значит, это была пирулизная она была на соломе. Солома все-таки такой настолько природный материал, она действительно она даже вот тлеет. Вот мы можем видеть как. То есть образуется этот газ, потом он дожигается. 96%. Всю класс. Значит, в, сельских школах там в Виннице, там поставили. Она дорогая установка, в принципе. Но экономический эффект отличный. Ну, как вы думаете? Солома на волну. Она подорожала в 4 раза. Как вы говорите, тюк. Так, и все, и дешево солома не стало. Так и здесь. Есть опасность. мы сейчас мусор будем покупать. Солома нет это, проблем. На, дорого продадим. тоже то, то, на солома обрабатывать. Не, не просто так. Да. Нужно солома начала забить. Ну, Делать с ней фракцию в 2-3 мм. я видел, как целый тюк ставил. Прямо тут да, трактор. Есть такой тюк. Он тюк, закатывается. Да, и там. Там. Делается сила, с да. он объема. насыпается, это там солома в крошково-опасном состоянии. Так само я раз котел фосами, а как надо. это может быть, они может быть там именно форсунка, которая загружает. А если там в целом закрыли, вот сутки клеит. то в принципе по-разному. Технологий много интересных, дало, чего не работает. Да. Можно я не в тему?